А этот жилой комплекс находится в одном из самых перспективных районов Краснодарского края. Планировки, площадь и цены в конце видео. Здесь расположены грязевые действующие вулканы с лечебной грязью. Здесь нет производств, нет пробок и огромного количества отдыхающих, в отличие от других прибрежных районов. Этот жилой комплекс находится на берегу моря, но лучше добраться, проехать 15 минут до станицы Голубицкой и наслаждаться самым красивым пляжем Краснодарского края. А вот площади и цены.